Приближается 9 мая, День Победы Советской Армии над фашистской Германией в Великой Отечественной войне. Этот день мы должны помнить всегда, поскольку нашими жизнями мы обязаны тем солдатам, которые так и не вернулись с поля боя. У поэта Мумина Канаата есть произведение под названием «Голоса Сталинграда». И символично, что коллектив компании «Ростелеком» выбрал отрывок из поэмы под названием «Голос четвертый». Он посвящен связисту Матвею Путилову, который ценой своей жизни восстановил связь во время войны на Сталинграде. Коллектив «Ростелеком», присоединяясь к акции «ЯСИА», посвященному году литературы, и в преддверии 70-летия Победы выбрал стихотворение о герое Сталинграде, связисте Матвея Путилове, награжденном за свой подвиг орденом Отечественной войны. Нависли крупно облака, планете вьюгою грозят, но тяжелее снежных туч над полем юнкерсы висят. И перепахана земля, и страшно на нее смотреть, а снег уже темней земли, а снег уже привык гореть. И посреди такой зимы, и посреди таких снегов лежат немые провода, как нервы армии полков. И между мертвых и живых, превозмогая боль в боку, связист Путилов держит путь по тоненькому проводку. Связист Путилов держит путь, а где-то в проводе обрыв. С трудом налаженную связь перечеркнул случайный взрыв. Связист Путилов держит путь, его глаза воспалены. Идет по проволоке он под куполом большой войны. Нашелся чертовый обрыв, связист глядит, остановись. У батальона будет жизнь, у батальона будет связь. А взрывы словно черный лес, то позади, то впереди. И пули тысячами игл, и очень горячо в груди. Путилов падает на снег, но успевает он, упав, концы холодных проводов зажать в мертвеющих зубах. Он в батальонных списках есть, но в жизни нет его уже. Но ожил мертвый телефон в дивизионном блиндаже. Пообещал комбат держать захваченный вчера плацдарм. Потом начштаба говорил, потом усталый командарм. По проводу текли слова, полками двигали слова. А после пару веских фраз промолвила сама Москва. Ей доложили, что теперь фашистский левый фланг увяз. Путилов так и не вздохнул, чтоб не нарушить эту связь. А рядом продолжался бой. И шла война, и снег валил. И медицине вопреки связист губами шевелил. Шептал под белой пеленой, шептал под навесным огнем. Связист Путилов говорил через войну, с грядущим днем. «Прощайте», — говорил солдат, «прощайте, холодно во мгле. Желаю вам счастливо жить на торжествующей земле». Влюбляйтесь, пойте, славьте жизнь до самой утренней зари. Я перед смертью пить хотел, о, как горело все внутри. Стакан воды из родника поставьте посреди стола. Не смог я жажду утолить, она сильнее меня была.